Иван Сибикеев. Трансляция номер 2 с песней о духовных титанах и карликах. Рэповый вариант исполняет автор. Может быть высок, он как будто мститель кровный, пьет титанов кровь как сок. Коль за карликом решение, за спиной всегда шиши. Он титану за свершение, если платит, то гроши. Прометей огонь приносит, держит небосвод атлант. Всяк титан и жнет и косит, и в благих делах гигант. Обладатель часто каменных палат, и для карликов создатель титанических зарплат. В титанической работе карлики находят путь, как шакалы на охоте, сложно их перешагнуть. Он получит денег квоту, ничего он не создаст, но титану ту работу никогда он не отдаст. Если у титана рана, он, как правило, молчит. Слышишь тихий стон титана, то вселенная кричит. Карлик сыплет соль на рану, боже правый, как же быть? Как вперед идти титану, и чтоб их не раздавить? Сколько их проворных, сколько сети будут те сплетать? У титана выход только лишь один — уметь летать.